Знаю, пощады не жди.
обратимся же во имя Господа! Боже, что происходит? Ты что, в кустах прячешься? Отберли сотом вверх. Скрутило узлом, как у дряхлого дуба.
Ахтаф Ульфхевду Скулон Фуротьян он Хелеон Эйчнесе. Несменан Миселгум. Хуру Эйчнем Мисти. Яблоки рассыпались. Да, увы. Дьявол наслал на меня бурю, и вот что вышло. Но я сумел спасти самые лучшие. О, как эти яблоки тают во рту! Вкусишь и ощутишь Божью благодать! Что в них особенного? Яблоко есть яблоко. О, позволь не согласиться. Видишь ли, каждый год мы идем к Хамме, чей дом к западу отсюда. Хамме? Чей дом к западу? Да, мы зовем его молотом. Яблоки у него с приятным привкусом железа. Мой друг уже наверняка вернулся оттуда и пирует. А меня постигло несчастье. И повозка разбилась. Господи, не спасли мне ангела! Но он из... О, благодарю тебя за помощь. Я буду рад поесть этих яблок вместе с тобой, когда мы встретим твоих друзей. О, конечно. Разделим этот дар Божий. Как чудесен привкус железа. Так приятно после долгого поста. Поста? Вы голодаете во имя вашего Бога? Да, в знак верности Ему. Боремся с искушением. Но теперь нам можно вкусить плоды Его трудов. Отведать яблоко вместе с другом – высшее удовольствие. Да, порой очень приятно спокойно насладиться яблоком. Судьба часто бывает к нам неблагосклонна. Нужно радоваться простым вещам. Я так рад, что ты встретишься с моим другом и поешь с нами яблок. Как славно идти вот так. Это будто паломничество. В конце нашего паломничества мы поклонимся святому Гутлаку. Утонем в благодати. Мы на месте, в нашем святилище. Присоединяйся к молитве и ешь яблоки. Окунись. Что? Лишь так можно благочестиво вкусить плоды трудов Всевышнего. Хвала ему. О, брат Хольфольд, ты кого-то к нам привел? Я рад, что ты вернулся. Галсия метра михи мундус эс сатис раро седатей. Sint piorum ambulare in atris domus Dei, et inges vestigia fessit de paradiso voluptatis, ut stimulum calcitrare. Расправь крылья, Сюнин. Ха.
Да!
мне. Thank you.
а я король Эгвальд, властитель и защитник этих зеленых земель. Прошу, моему королевству нужен сильный союзник. Добро пожаловать в мое королевство. Нам стоит заключить взаимовыгодный союз. Прошу, моему королевству нужен сильный союзник. Добро пожаловать в... Это твое королевство? Именно так. Нарсекс. А я его нынешний король Эгвальд. И как правитель ищу союза, что укрепит мою силу. Король? Чего, острова? Да, всего острова. Мы с братьями недавно наткнулись на эти земли и сочли их подходящими для наших целей. Увы, братья вскоре утонули во время шторма. А с ними и наше богатство. В том числе один славный браслет. Я предлагаю тебе этот браслет в обмен на свою верность. Найди его среди обломков, и твоим другом станет король. Хороший браслет нужен воину, как кровь сердцу. Если найду его, дам тебе знать. Снились планы и разрушения. Неужто я еще сплю? Золотой браслет, достойный короля. Я нашел браслет среди обломков вашего судна. Это прекрасно. Я не верю своим глазам и ушам. Теперь клан Ворона и Нарсекс союзники. Что бы сказал брат? В твоем прошлом много тайн. Я не могу доверять тому, чьи братья умерли вот так. Так странно. Что случилось на самом деле? Ничего. Браслет мой. Мой! Это королевство должно было стать сильнейшим в Англии! Блеск браслета ослепил тебя! Господь, дай мне! Ты заплатишь кровью, захватчик! Ты нарушил священный союз с величайшим из королев! Ты заплатишь!
порву! От этих мерзких ящиков мы очистим наш дом. Чувствую ее. Фу, война в прошлом. К чему это? Лишь благодаря этим ягодам. Ваш дом захватило дерьмо? Хотел бы я засмеяться, но не могу. Да, это вонь самого дьявола, который когда-то меня зачал. Фу, мерзость. Он мажет стрелы навозом и никогда не моется. Ля! Говорит, на удачу. Мы задохнемся в этом доме. Отец хранит навоз в этих ящиках. Дерьмо в них превратилось в вонючее, богомерзкое чудовище. Лишь благодаря этим ягодам я еще не умерла. Рядом ловушка. Осторожней, незнакомец. Вонь может убить. You have the sharpest horn. I can wade it out for sure. Тише. Что-то не так. Осторожнее. Вони больше нет, но по моему опыту нужно что-то сделать с ее источником. Мой отец Деголас, он славный лучник, но никогда не моется, никогда. Я ему все выскажу, дураку. Мама, я верну папу. Я чувствую, перемены витают в воздухе. Буквально! Thank you.
Наш дом теперь чист. Тебе незачем тут вонять. Помойся. Однажды я спущусь, но мой героический запах останется. Благодаря ему я так силен. Так сказал мне Господь. Нет! Мой грязевой доспех! Я весь промок! Фу, вода! Ненавижу воду! С меня смыло всю грязь, а с ней слой священного воинского дерьма! Мама, ты не поверишь. Папа наконец отмылся. Нам больше не придется терпеть всю эту вонь. Слава Богу! Мой прекрасный муж Деголас очистился. Любовь моя, ты наконец чист, как и наш дом. Подойди, дай вспомню, что было под слоем грязи. Ну и каково снова быть чистым, Деголас? Странные ощущения. Я был таким счастливым комком грязи. Меня не беспокоила вся эта суета. То, чего хотим мы, не всегда совпадает с волей богов, наших родных или тех, с кем мы спим. Но я предал воинское прошлое. Грязь так помогала мне. Навозные стрелы вселяли ужас в носы врагов. Стрелы и дальше будут попадать в цель. Ты же не растерял свои навыки. Время покажет. Прощай, незнакомец. Нет уж, не в этот раз! Ты заплатишь!
Меня ты нашел. Достойно. Но всех тебе никогда не отыскать. Как ни старайся. Нас никому не победить. Мы таимся в глубинах вод, но сильны и опасны точно разлив. Скажи, как ты? И к чему такие вопросы? В подобный момент. В твоих словах кроется нечто неведомое. Загадка. За каждым звуком, что срывается с твоих губ. Одно и то же, да?
Что происходит? Наверное, в кустах. Сюнин, укажи путь.
Хм.